Варлам Шаламов «На смерть поэта». Последний кончен поединок со смертью на глазах у всех. Закрыты наглухо гардины, и удалился шум и смех. Здесь он лежит восковолицей, как разрисованный муляж на предпасхальной плащанице страстей господних персонаж. Толпа гортензий и сирени, и сельских ландышей наряд, нигде ни капли смертной тени, и вся земля — цветущий сад. И майских яблонь пух летает, легчайший лебединый пух неисчислимой белой стаи, и тополя шуршат вокруг. И ослепительное лето во все цвета и голоса гремит, не веря в смерть поэта и твердо веря в чудеса.